вот я возобновлю съемку, скучную нашу съемку огня. Ну, прошел час с момента, как мы затопили печь-камин Визиеру. Вот эта закладочка у нас лежит там себе, выгорает. Мы ее не трогали, не открывали. Ну вот стеколка как было чистенькое, так вот оно и осталось чистенькое. Не знаю, как его показать-то со всех сторон. Ну, все чисто, все нормально. Да из чего оно будет ненормально? Скоро у нас образуется гора углей, куда мы положим 3-4 больших полена, вон тех, перекроем нижний воздух, откроем верхний воздух, прикроем шибер, чтобы из поленьев, из новых в дефиците кислорода выделялись пиролизные газы, которые мы будем таким красивым облачком сжигать в верхней части топки, верхним воздухом вон там. Ну пока просто вот идет горение такое без затей. Уже больше часа. Ну, горит себе и горит, просто вот как буржуйки. Ну, мы дождемся, когда эти угольки прогорят. Вернее, дрова прогорят в угольки, положим на них поленья. Поленья будут нагреваться от этих углей и выделять пиролизные всякие горючие вещества, газообразные. Давайте попробую приоткрыть, что ли, ее так. При открывании дверец у каминов, ну, надо тоже выполнять некоторые такие нехитрые правила, чтобы дымление не шло в комнату. Нужно убедиться, что шибер открыт. И дверцу приоткрывать нужно очень так плавненько, чтобы успела печь настроиться на прием воздуха через щель. Ну вот, закладочка у нас горит. Ух, какое излучение пошло сразу. Ну, давайте немножко первый раз за вот. Ну, видите, там внутри-то дрова даже и не прогорели еще. То есть, я думаю, они еще сейчас будут гореть. То есть, где-то, ну вот, 2 часа просто в режиме в таком. Ну, можно стекло посмотреть пока вот. Ну вот, абсолютно все чистенькое.
Наверное, это самое скучное видео, которое только можно вот снять. Ну, видно, что кое-где слой теплоизолятора от высокой температуры побелел. В уголках немножко он темный еще. Центральная вставка, она металлическая, окрашенная, по ней именно подается горячий воздух вверх. Вот эта вот полоска. А по бокам вот шамотные плиты, они уже так побелели почти все. Еще раз приношу извинения за отсутствие всякого экшен в этом видео. Оно лабораторное, оно скучное. Оно предназначено для того, чтобы будущие пользователи этой замечательной печи посмотрели, как она горит в режиме реального времени. Мысленно представили, как она будет у них там в интерьерах красивых находиться. Наверное, лучше снимать, конечно, в темное время суток, но уже что есть. Мы снимаем днем, и поэтому часть зрелищности мы, безусловно, теряем. Ну, это видео не постановочное, не рекламное. Это видео такое, как есть, в тех условиях, какие есть. А трубок не отдельно идет уже, да? Чтоб не забывали, чей это камин. Кому скучно смотреть, проматывайте. Это все однообразная картина такая. Это то, как он у вас гореть будет, этот камин, в вашем доме, квартире, даче. Да, темноты бы здесь нам не помешало для шоу вау-эффекта. Ну, темноты брать негде. Может, свет тут немножко убавить, хотя вряд ли. Сзади нас большие остекленные витрины, которые несколько снижают красоту пламени. Пламя — это древнейший релаксант для мужчины в основном, который возвращался с охоты в свою пещеру, глядел на огонь, успокаивался, расслаблялся. Кстати, говорят, что вот эта вот мужская привычка щелкать каналами телевизора, которая очень раздражает женщин, она восходит своими корнями вот к жажде, желанию мужчин смотреть на огонь после трудового дня. Ну, наверное, в это можно поверить. Так, но горение, вот видите, пиролизное горение заканчивается потихоньку. И больше напоминает угольное горение. Я напоминаю, в начале нашего длинного, скучного видео я говорил, что есть две фазы горения древесины. Это пиролизное горение, когда под воздействием внешнего источника температуры из полена начинают выделяться пиролизные газы. И угольное горение, когда пиролизные все эти вещества испарились, сгорели или сконденсировались в виде белого дыма, остается практически вот уголь, который когда-то древесина насосала из нашей атмосферы.
Вот. Видите, там уже от дров этих березовых остаются только вот одни уголечки. Стекловка не троганная, не тронутая, не целованная, прям вот, не копченая никакое, ничего. Вот оно вот прямо вот чистенькое, прозрачное. Ну, оно немножко бликует сзади. Это вот была бы темнота, то это бы легче можно было убедиться, что стекло вот абсолютно чистое везде. Вот как будто нет его. Я вот смотрю под разными углами на стеклышко, пытаюсь обнаружить, где оно там хоть вот маленечко прихвачено копотью. Нифига. Вот нифига. Вот уже сколько? Час 10 там горят дрова, но... Прикрыл нижний воздух. Ну, уже скоренько мы разворошим эти угли ровным слоем, чтобы положить на них такую основную, что ли, закладку. Да, надо было вечером снимать, конечно, каюсь. Саш, давай, наверное, попробуем немножко разворошим их. Открывай аккуратненько. Вот. Так. Вон, ту кочережку возьми длинную, наверное, она лучит здорово. Осторожненько, ага. Давай, маленечко, аккуратненько. Ой, там еще дрова-то, блин, не прогоревшие. Светлое еще дерево. Да, пусть горят. Ну, закрывай. Наверное, вот эти дрова положи сюда поближе, чтобы они уже... Дальнее? Да, ну дальнее, чтобы ой, оно целое там лежалось. Это чего? Да, пусть загорает. Ну все, закрывай. Ну вот одна хитрая полена решила не сгореть. Но мы его сожжем. Ну ладно, дожигаем угли. Открывай нижнюю подачу. Да и верхнюю оставь тоже открытую. Ладно, жжем угли, все, надоело уже.